набережная Севастополя. Памятник затонувшим кораблям. Олег, пойдем, подойдем сюда. Вот памятник затонувшим кораблям. С детства для меня такой символ. Сколько раз был в Крыму, и в пионерском лагере. И, конечно, это вот для меня с тех пор. Артемка, я здесь, иди сюда. Так, а вон вода, мы сейчас посмотрим, где-то там.